Итак, мы едем на море. Ну, погнали. Едем за друзьями. Да, они у нас уже ждут пару часиков, правда. Не скажем никому, кто это. Очень долго собирались, очень много вещей. Сзади прицеп плетется за нами. Едем на море! И Собакин тоже. Ура! Вот мы уже едем минут, наверное, 10, и это все, короче, здесь стоит. Но мы нарушаем правила. Вот. Мы по выделенной полосе едем, как избранные ферзи. Мы проехали еще немножко, и здесь уже творится полная анархия. Вот. Раз, два, три, четыре, пять рядов дополнительно по песку, по обочине. Вот. Но мы чисто исследуем просто, мы здесь не нарушаем. Скоро пойдем заплывать в нее. Ты рад? Конечно. А ты рад? Я даже перед вами снимаю шаляву. Кто это? Кто это? Радостный. Ебать. Мне повезло. Расскажите о ваших впечатлениях. Прикольно отдохнули. Выезжаем обратно. Мы приехали в кемпинг. Не радужный, конечно, но... Ну, малышок. Наша поляночка вот здесь вот как раз таки находится. Там море. Сейчас будем устанавливать вот эту палатку. Палатка установлена на 98%. Осталось поставить матрас, ну и занести вещи. Такой-то автограф здесь получился. Хорошо в Дубае? Скажите, хорошо в Дубае? Во-первых, сама палатка. Краснодар! Ой, У него такие широкие глазоньки. отпускай его, Да. И расти, потом мы тебя скушаем. Морской краб. А что это вы тут делаете? Отдыхаем. А вы? А мы шли вон оттуда. Вон туда. Вон туда вот. Так, у нас все готово. Смотрите в камеру. Помашите рукой.
отдыха. Вот и все, отдохнули. Вещи собрали. Рецепт упакованный. Все, пока едем. Пока. Пока, Лучик. Пока, Андрей. Отлично. Ладно, возьмем всех с собой. И Лучик.